Твой мозг не был рожден, чтобы сделать тебя счастливым. Его задача — заставить тебя выжить любой ценой. Глава 5 Лоретты Бройнинг разбивает иллюзии. Твой опыт — это физические цепи из нейронов. Это как дорожная сеть России. Есть федеральные трассы, по которым мысли летят со скоростью света, а есть заброшенные просеки. Твои привычки — это не характер. Это просто наезженные колеи в твоем сером веществе. Мозг всегда выбирает путь наименьшего сопротивления. Поэтому ты раз за разом наступаешь на те же грабли. Чтобы изменить жизнь, тебе придется буквально перестроить карту своей внутренней территории. Почему в 15 лет ты учился всему за день, а сейчас тупишь над инструкцией? Миелин — это изоляция твоих проводов. В молодости его столько, что любая мысль превращается в супермагистраль. Это как строительный бум в Баку. Все возводится мгновенно и фундаментально. После 20 стройка замедляется. Но это не значит, что проект закрыт. Это значит, что теперь за каждый новый кирпич придется драться. Миелиновый слой делает твои старые привычки автоматическими, как дыхание. Теперь, чтобы освоить новое, тебе нужно гораздо больше осознанных усилий и времени на изоляцию новых связей. Каждая твоя мысль — это электрический разряд, ищущий пристанище. Синапсы — это мосты между нейронами. Они могут быть хрупкими, как подвесные тропы в горах, или монолитными, как мосты через Волгу. Чем чаще сигнал проходит по мосту, тем шире он становится. Твоя задача — перестать ходить по старым разваленным переправам и начать строить новые. Каждый раз, когда ты пробуешь новую реакцию, между клетками проскакивает искра, создавая временное соединение. Если ты не закрепишь его действие, этот мост рухнет, и ты вернешься к заводским настройкам. Ты то, что ты делаешь постоянно. И точка. Нейронные пути укрепляются только через бесконечное повторение. Это как чеканка по металлу в мастерских Армении. Один удар не создаст узор. Нужны тысячи. Мозг не верит твоим желаниям. Он верит только твоим действиям. Хочешь новый навык? Бей в одну точку, пока нейронная цепь не станет стальной. Без системы твой мозг просто экономит энергию и стирает слабые связи. Только дисциплинированное повторение заставляет систему понять, что этот новый путь жизненно важен. Почему ты помнишь обиду десятилетней давности, но забыл, что ел на завтрак? Дофамин, серотонин и окситоцин — это цемент для твоих нейронных связей. Мощная эмоция вжигает опыт в мозг мгновенно. Это как гостеприимный прием в Грузии. Ты запомнишь его на всю жизнь из-за накала чувств. Твой мозг помечает эмоциональные пути как приоритетные. Если ты свяжешь новое полезное действие с сильным удовольствием, нейроны склеятся в разы быстрее. Используй этот биологический взлом, чтобы закрепить нужные привычки без насилия над собой. В твоей голове есть библиотекарь, который решает, что оставить, а что сжечь. Гиппокамп сравнивает новый опыт со старым. Если он видит что-то знакомое, он отправляет сигнал по старой колее. Чтобы обмануть систему и построить новый путь, тебе нужно предъявить ему нечто радикально новое и повторять это, пока он не внесет это в основной реестр. Он постоянно фильтрует шум, выбрасывая все, что кажется ему неважным для выживания. Пока ты не покажешь гиппокампу реальную пользу от новых действий, он будет блокировать доступ к долговременной памяти. Твоя осторожность — это древний страх быть съеденным. Амигдала мгновенно связывает новый опыт с прошлыми угрозами. Если когда-то в горах тебя напугал гром, теперь любая туча активирует режим «беги или умри». Это нейронная блокировка. Чтобы разблокировать путь, нужно научить амигдалу новым ассоциациям.
Она видит опасность в любых переменах, даже если они ведут к успеху. Твоя задача – доказать своему центру страха, что новые пути безопасны через мягкое и постепенное привыкание. Твое окружение буквально переписывает твой мозг без твоего согласия. Мы созданы, чтобы копировать. Ты смотришь на лидера, и твои нейроны имитируют его связи. Это как культурный код. Ты впитываешь его с воздухом. Хочешь мозг победителя – смотри на победителя. Зеркальные нейроны позволяют тебе учиться на чужих победах и ошибках, просто наблюдая за процессом. Выбирай свое окружение осознанно, иначе твой мозг автоматически скопирует нейронные пути посредственности. Твои старые привычки защищены лучше, чем банковское хранилище. Старые пути покрыты толстым слоем миелина. Электричество всегда идет по пути наименьшего сопротивления, в твою старую депрессию или лень. Чтобы пустить ток по новому маршруту, нужно буквально перекрыть старую трассу бетонными блоками воли. Старые связи никогда не исчезают полностью, они просто уходят в спящий режим. Единственный способ победить их – сделать новые пути более мощными и скоростными за счет постоянной практики. Мозг может меняться до самой смерти. Вопрос в твоей готовности страдать. Нейропластичность – это не магия, это труд. Это как прокладывать тоннель сквозь гранит. В главе 5 Бройнинг говорит прямо: это больно. Твой мозг будет сопротивляться переменам так же яростно, как крепость обороняется от захватчиков. Это сопротивление – естественный процесс, означающий, что старые структуры рушатся. Прими этот дискомфорт как сигнал того, что перепрошивка твоего программного обеспечения идет успешно. Знать, как надо и делать – это разные отделы мозга. Чтение книг не строит нейронные пути. Только реальное действие создает синапс. Ты можешь изучить все карты Кавказа, но пока ты не пройдешь по тропе ногами, пути в мозгу не будет. Хватит потреблять, начни строить. Интеллектуальное понимание – это лишь чертеж, который не имеет веса без строительных работ. Мозг начнет физическую трансформацию только тогда, когда ты перейдешь от теории к первым неуклюжим шагам. Дофамин – это топливо для твоего экскаватора. Когда ты видишь прогресс, дофамин ускоряет миелинизацию. Он говорит мозгу: этот путь ведет к награде, заасфальтируй его быстрее. Используй маленькие победы как катализатор для строительства своих нейронных супермагистралей. Каждый промежуточный результат дает впрыск энергии, который делает следующую итерацию легче. Не жди финала, хвали себя за каждый метр проложенного пути, чтобы поддерживать стройку на плаву. Сколько времени нужно, чтобы новая мысль стала автоматической? Бройнинг дает четкий срок – 45 дней. Это время необходимое, чтобы новый синапс окреп, а миелин начал обволакивать новый путь. Продержись 1,5 месяца, и твоя новая привычка станет такой же естественной, как дыхание. Первые недели будут самыми тяжелыми, так как ток будет постоянно пытаться сорваться на старые рельсы. Но после 45-го дня сопротивление исчезнет, и твоя новая личность начнет работать на автопилоте. Ты – это не твои гены. Ты – это твои дороги. Теперь ты знаешь механику 5 главы. Твой мозг – это пластичная масса в твоих руках. Строй свои трассы с умом. Делай их масштабными, как Россия, крепкими, как Армения, и яркими, как Азербайджан. Твой 45-дневный марафон начинается. Включай зажигание. Помни, каждый выбор сегодня – это кирпич в завтрашней нейронной крепости.
Стань архитектором собственного счастья, используя законы биологии на полную мощность. Нейронная сеть работает эффективно только тогда, когда она связана с другими сетями. Твое одобрение под этим видео, осознанный комментарий или подписка — это не просто социальный жест, а сигнал твоему гиппокампу закрепить пройденный материал. Это работает как невидимая нить, связывающая тебя с единомышленниками, подобно тому, как старые улочки Тбилиси сплетаются в единый, неповторимый ансамбль. Каждое такое действие подтверждает твое намерение продолжать 45-дневный марафон и превращает теорию в твой личный осязаемый результат. Мы завершаем эту главу, но строительство твоей внутренней империи только начинается.